В общем, на улице минус 38. И вот такое у нас небо. Ну, это, я говорю, для тех, кто рассказывает, что зимой ветра, пасмурно, солнца нет. Да, ночью было под 40. Кого под 40, за 40 под утро. Но я ложился, было минус 38, и проснулся, стало минус 38. В общем, так что к сказочникам можно каждый день, говорю, снимать. Видите, ничего не шелохнется. Никакое деревце, кустик. И смог стоит. А кто не смог, тот отдыхает. И вот, как бы, это Сибирь, если что. Где говорят, что солнечных дней нет. А у нас, если по прогнозу посмотреть, очень много солнца. Ну, очень. Так что сказочники, ветроловы, которые протюхивают свою игрушку для того, чтобы заработать на людях бабла, ну, вы как бы в пролете опять который раз.